Добрый день, уважаемые друзья! У нас автомобиль Ford Focus 3 с топом неисправности, со стучащей рулевой рейкой. Сегодня мы будем производить замену рулевого механизма в сборе. Вот, клиент предоставил свою запасную часть. Сейчас мы ее полностью подготовим, соберем и осчастливим нашего водителя. I'll go straight to airplane mode, find something to do. I know I can be a little bit cold, but my third eye is going blind.